где-то надо в Архангельске надо постирать, когда в обратный путь, а то завоняется наше тряпье. Где-то будет прачечная. На прачечный комплекс, да? Ну, где вот как гостиница, там, или мотель, или гостиница на дороге, там должны быть. Или скажут, только для своих клиентов. Какая разница? Герман может возить эту стиральную машину, малютку тоже. А ты где столько? Речки. Ну, возле, как, возле заправки, вот где в туалете воду набрал. И Да ты видишь, тут какая вода течет. Химическая. Водопроводная вода. Видно будет. Приедем. Еще не смотрели, что смотреть в Архангельске, в Северодвинске, где бы побывать, что посмотреть, стоять. Если дождя не будет, а если дождь будет, что стоять? Кто-то все равно съездит надо. Что-то посмотреть. Только что это не косят еще. Доросла. Некому просить. Работники в Что, отпуске. это борщевика нет? Есть? Нет, Ромовскую только стоят. Нет. А вон он стоят. Один Лешик. Разведчик. Заросла даже это. Бордюрина заросла.